Ну как тут? Всем привет! Фу. Вот и весна наступила. Приехал в домик в лесу. Собираемся здесь с друзьями. Но сегодня один. По плану отдохнуть, если так говорить. Хочется сегодня провести немножко времени в лесу, на озерах. Там много озер. Осушали болото, добывали торф. Пойдем разведывать. Взял удочку, взял пару насадок своих. Прикормка есть, попробуем. Вечером посидим у камина, приготовим покушать. В общем, думаю, отдых будет с душой. Поехали! Хорошо. Что, надо ставни открыть первым делом. Птички уже поют. Весна. Это. Одиннадцать часов. Как раз после обедика хорошо будет сходить на рыбалочку. А там уже Беловежская пуща. Все. Там лес, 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 лес. Сейчас еще что интересно, это попозже расскажу. Что? Да будет свет. Так, еще на кухне открыть. Тут печурка стоит, дровишки. Ну, будем готовить. Разберемся здесь. Вот такой вот домик. Наш стол. Тут все даты наши. Ну, почти все. 7-й год. Но мы ездим где-то с 5-го, может, с 4-го даже. Вон сколько их. Весь исписан уже. Каминчик. Обязательно будем топить. Ночью минус передают. Да и днем передавали, холодно, но сейчас вроде нормально. Так что надо открыть окошко, форточку. Пускай дом подышит. Мы так приезжаем раз в месяц, даже зимой, но все равно. О, так будет лучше. Сколько там на градуснике? 2 градуса в доме. Ну, ничего страшного. Вечером подтопим. Так что занимаемся хозделами. Заготовить немножко дровишек. Там есть, но еще бы не мешало. И отправимся на рыбалочку. Сразу замутим прикорм. Потому что вода ледяная. Там делать ее я только переболел. Не хочется. Какой-то взял. Прикормки нету на плотву, блин. В магазине. Это шоколадом пахнет. На леща взял. Ну, ничего, не важно. Сразу увлажним. Будем делать такую рассыпушку. Грунта, может, найду, добавлю по-любому. Тут торф, плодородное место. Первый раз увлажнили, пускай постоит. А мы тем временем сходим за дровишками. Попилим немножечко. Пилку я взял. Тут топор есть. Что не будем сидеть без дела.
Вон какие-то уже лежат. Попиленные. Сейчас мы ее на пару штук. Трухлявенькая. Смотрим. Пойдет. Опа! И там еще есть. Думаю, хватит нам на печку, а на камин у меня другие дрова. Еще у нас лежало с тех пор. Как-то с другом Ова ездили. Так, их надо на такие чурочки попилить. Там печка небольшая в кухне. Именно нам она пригодится только что-то приготовить. Для камина у меня есть там лиственные какие-то дрова. Что, начнем помолять. Так, немножко заготовил. Ну, приготовить нам что-то хватит. У меня еще есть плитка газовая с собой. Вот такая печка получается. Фу. Как бы так все есть. Все сюда потихонечку привозим. Леха хозяин дома много чего привез. Вот даже шорты есть. Последний писк моды был. Но пока для шорт рановато. Ребят, немножко подзапарился. Оделся еще 7 одежек. Все без застежек. Ну, погодка хорошая. Сейчас бахнем чая ромашкового. Оп. И будем отправляться в сторону озер. Проведем такую экспедицию. Ловили всегда только на одном. Остальные неизвестны. Я думаю, будет интересно. Их там очень много. Если получится, в интернете со спутника найду карту, как они там расположены. Так что ваше здоровье. За приезд. Хорошо, как птички поют. Сегодня по плану рыбалка. Как там будет клевать, не будет. Сейчас вот пару дней снег шел, было минус. Посмотрим, как рыбка будет. Тут, как говорится, на Бога будем уповать. Завтра с утра, если все хорошо, в планах пойти в лес, в пущу. Сейчас у нас сезон поиска рогов. Олени скидывают. Они как бы там, ну, ценятся, я не знаю, не сдавал, но ценятся. Ну, мне как вот за грибами сходить, по лесу погулять. Так вот, сейчас ходим за рогами, поищем. Тут животных очень много. Очень. Мы как-то ходили здесь, лежбище ихнее там, ну, понятно, водопои, тропы. Пойдем, пойдем. Но сейчас главная цель — это рыбалка. Фу, все собрал. Удочка. Переобулся, потому что там неизвестно. Может и не пройти. Эти ботинки вроде как не промокают у меня.
Отправляемся там пару километров идти. Одно озеро сразу здесь, но нам дальше и дальше. В общем, мы двигаемся. Такой заброшенный домик. Опа. Вон там по доскам кошка забиралась. Как-то мы здесь тоже проходили. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. В тот раз тоже были. Прибежала к нам. Накормили ее. С котятами. Была беременная тогда уже. Уже где-то с котятами. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Нету. Ну, тут уже начинаются вот такие вот джунгли. Летом так вообще. И зверей здесь немало. Болотца. Я так понимаю, осушали. И потом торф из него добывали. На брикеты, я не знаю, ну что. Фу. Где-то уже с километр прошли. Но еще надо идти. Скоро первое озеро. Первое озеро, как я и говорил, оно самое близкое. О, утки пошли. Спугнули. Может, они занимались потомством. Ну да ладно. Здесь нету смысла сейчас ловить. Здесь осенью, весной всегда пробовали, никогда ничего не ловили. Карасевая, чисто кора здесь. Никакой другой рыбы, ни плотвы. Ну, есть какая-то такая мелкая брюзга, но нас она не интересует. А так озеро классное, оно очень глубокое, даже летом ледяная вода. Поэтому его мы не будем тревожить. Пойдем дальше. Там буквально за ним есть еще озеро, оно мелкое, но там хищник, щука. И к нему не подойти только либо на лодке, либо в каких-то забродниках. Будем искать местечко с Богом. Думаю, все получится. Хорошо здесь. Тишина и людей нету. Ну тут дебри. Ну все болото. Болото, болото. Куча звериных следов. Бобров. Тут развилка ведет вдоль первого озера. Вот оно, как я говорил. Если туда идти, получается здесь справа еще одно озерцо. Вот мелкое там. Хищник, щука. Мы зимой жерлицы ставим. Окунь, но мелкая. Ну, опять же, не подойти к нему. И плотва есть, но не подойти к нему. Там нету подхода, только зимой через камыши. Поэтому нам по этой дороге прямо-прямо погребем. О, вот тут разборки в Бронксе. Тут и клещи есть. Так что в траву лучше не залазить. Бобрята работают как четко. Буквально месяц назад были, этого не было. Тут получается озеро, канал идет, и здесь канал. То есть будем идти вот эта дорожка между двух каналов. В канале, кстати, лет 10 назад пробовали ловить.
плотвички были. Ну, мы сейчас дойдем до следующего, до третьего озера. И там уже попробуем и в каналах, и в озере. Если нет, пойдем дальше. Там очень красивые места. Обработали. Какое вот деревце хорошее. Получается, подошли к третьему озеру. Вот этот же все канал идет. И вот там озеро. Сидит человек, ловит на донки, карпа ждет с ночевкой. Но как раз вот сегодня только запрет ввели, он как раз нормально еще. Но не поклевки, говорит. Ну, мы плотву хотим половить, карася, если есть. Поэтому еще пару километриков пойдем. Фу. Хорошо как. Ветерок только поднимается. Оп. Утки. Да. Спугнул. Че, ребят, решил я канал этот попробовать половить сейчас. Удочку разложим, прикормлю здесь и через дорогу вот еще нашел такое местечко. Тоже интересное. Заболоченное все. Но в таких местах любит держаться плотва. Хотя видно, бобры и животные здесь ходят. Но попробуем. Пойдем уже с разложенной удочкой туда дальше. Надо пробовать. Ну вот, прикормка шоколадная. Уже шмель сидит. Кушает. Она пускай покушает. Кину такой шарик неплотный, обозначится. Ух, шоколадом пахнет. Сюда один. И один в другую каналу. Если что, пойдем дальше. Куда-нибудь вот сюда. Все. Вот одно кукуруза на основе. Ну, еще кое-что добавил. Второе чеснок. Посмотрим. Ну, есть опарыш еще, если что. Так, поплавочки. Где же мои поплавочки? Система простейшая. Замочек на стопорах. Если что, можно крючок поставить. Другой. Полегче. Ну что, сейчас попробуем кукурузное тесто. Вот там, где прикормку кинули, пузыри пошли. Это хорошо. Что, первый заброс. Опа. Все. Что-то в этом канальчике глуховато пока. И на опарика, и на тесто. Сейчас попробуем еще. Перейдем через дорогу на следующий. В втором канале сейчас попробуем. Тут поглубже я вижу. Опа. Такое место я называю эквилибристика. Все заросшее. Ничего страшного. Ничего, в общем, поклевочек не было. Полчасика попробовали. Надо идти дальше. Ну, следы. Кабан.
не поехать к этому бобру. Были прецеденты. Опа. Чем баллонка хороша. Катушечка, видите, подмотана под ноль, поэтому закидывать даже не надо. Махать из-за уха. Сейчас и здесь обозначимся прикормкой. Вон две таких гульки. Опа. После зимы меткость не подводит. Опа. Пускай попылит. Подождем минуток 20 здесь. Попробуем. Вот еще одно местечко. То все тот же канал идет. Тут заканчивается. Там озеро мужички еще были с ночевкой. Они на донке. По нулям ни одного тычка, говорят. Ну блин. Не будем сдаваться. Еще только час. Походим, поищем. Сейчас подойду с той стороны. А тут уже получается тоже озера идут. Подойду там, попробую. Неужели не вышло здесь еще ни плотва, ни красноперка? Ну что, с почином. Первая красноперочка возле этого здания заброшенного. Ну, плыви, родная. Сейчас будем тут прикармливать, пробовать. Постоял, посмотрел, она играет здесь. Хоть какие-то движения. И сразу поплавочек задергался и повело. О, опять поклевка. О, мелочь, но приятно. Сейчас будем пробовать. О, еще одна. Это покрупнее чуть-чуть. Блин, вышел бы там кот, где я его звал. Хотя это бы набрал ему. Еще на чесночное не пробовал тесто. Пока, в общем, только тут клюет. Ну, что-то долбит. Уже не знаю, сколько этих штук словил. Кот был бы сыт точно. Такого крупного ничего. Подходил еще к мужичку. Он и на червя пробует, ничего, говорит. Оп. Такая вот поклевывает красноперка и все. У них не поклевки, я хоть на тесто. Но здесь такая черная. Вот такая вот торфяная. Ну да ладно, после зимы душу отвести. Я вообще приехал на разведку. Мужики говорят, как потеплеет здесь линь. Карась. Ну, как и на нашем, на том озере. На первом самом, где я рассказывал в начале.
Ну так я хоть с рыбой. Опа. Солнце спряталось. Ни всплесков, ничего сразу. Какой-то дождик даже моросил. Камеру прятал. Работает тесто кукуруза. Лучше сейчас. Чеснок тоже есть поклевки, но не так много. Холодно становится. Как солнце спряталось. Градусов 5, я думаю, сейчас. Сейчас на чесночные забросим. Поглядим. Оп. Оп. 5 килька. Сейчас мы, может, еще сходим, пока время есть, чтобы этих килек не ловить. Шплавники черные, видите? Ну, тут такая есть по лету офигенная. Такая не мелкая. Блин, упала. И туда. Попробуем еще одно озерцо. Сходим. А после него уже будем выдвигаться. Потому что темнеет там всем с копейками. Ну что, пойдем еще. Ну, здесь озерцо. Это место уже обловилось. Не знаю, пару десятков этих красноперин. Пару покрупнее, пару поменьше. Ну. Попробуем еще там. Да, и будем подматываться. Часика полтора еще половим. Поищем рыбу. Ну чё, позабрасывал тут, походил. Ветрище поднялось. В общем, надо подматываться потиху. Тут к берегу ближе вообще глубины нет. Там какая-то, я думаю, дальше надо донки, фидер, что-то такое пробовать. Ну, места разведал. Сюда надо приехать с палаткой, как я говорил, с донками. Уже так основательно. На денька 2. Так что сейчас буду подматываться и будем отправляться в дом. Там тоже дел хватает. С нее рули. Природа, да, лучший архитектор. Какие конструкции строить. Ну, еще не навернуться перед выходом. Опа. Получается, там красноперка, а там дом. Пару километров будем топать. Лютует, вот иду вдоль, уже, наверное, с километра полтора. Все деревья лежат, мелкие, крупные. Тут, конечно, да, бобров хватает.
Они в Красной книге были сейчас в Беларуси. Сейчас нет. Потому что их очень много. Ну ничего, надо идти дальше. Нормально. Прогулочка, разведочка состоялась. Чуть сейчас чая, пару бутеров. Надо будет уже думать об освещении, зажигать печку, камин. В общем, я думаю, полчасика отдохнуть и займусь хозработами. Еще намажем бутеров. Потому что целый день не ел. С утра встал где-то в 5. Беготня. Кофейка только попил. И в дорогу. Сразу с паштетом. И чайком бахнем. Ну, что сказать про нашу разведку, ребят. Ну, я в целом доволен. Конечно, рыбы хотелось бы подловить. Я бы ее не брал все равно. Но хотелось бы подловить. Но хоть из всех на озере, не хвалюсь, конечно, хоть у меня хоть красноперки были. Так ребята там просидели. Но они тоже говорят, лучше, чем на диване дома. Вон с ночевкой ездили. Там 2 товарища. Один приехал утром и как бы тоже пролетел. Но ничего страшного. Рыбку видели. Главное, что я хотел, это проверить все эти озера. Потому что лет 17 мы там не были. И как бы задача удалась. За это, как говорится, и выпьем. Приятного аппетита, ребят. Перекушу, да займемся работами. Камин, печка, как я говорил. Покушать что-то сварганим. И будем отдыхать. Ради этого мы сюда и приехали. Ну, и приезжаем вообще. Сколько прошли? 11 тысяч шагов. 5 вечера. Нормально. В принципе, так и планировалось. Чисто что носить с собой штатив. У меня он такой не маленький. Есть маленький, но с ним неудобно. И как бы он металлический, такой крепкий, я уже брал. Более такой подороже. Так что его тащить было потяжелее. Как бы рюкзак там с вещами на спине. Но ладно, добрались. Еще один такой симпатичный домик. Называется шалаш. Умели же делать красиво. Ну, стоял он лет 20 заброшен. В этом году уже какие-то ребята, наверное, его купили. Ну, неизвестно, может, родственники. Тоже тут сразу лес, болото там. В общем, такой домик. Там внутри, в окно как-то смотрели. Камин посредине сложен из камней, таких как в вестернах. В общем, атмосферное место. Вот так-то. Такие домики. Заброшенные. Никого никогда здесь не видели. Когда их там в начале 90-х строили. Там прямо в лесу дом. Тоже классно. Такой небольшой, с верандочкой, балкончик. Ну, там есть дом. Сюда не видно. Там люди живут. Я там с человеком разговаривал. Там, прямо в лесу. Нормально, говорит, живем. Топим с женой.
А в город просто на работу ездим. Хотя и в городе все есть. Сейчас кольнем немножко мелочушки на распалку и уже будем начинать топить. Так, спики есть. Там бумажки немножко. Это уголь. Сейчас растопим эту печку. Пускай прогорит. Бывает дымит. Ну, дым идет вовнутрь, если долго не топить. Поэтому надо сейчас протопим ее чуть-чуть. И распалим камин. У них одна труба идет. Поэтому здесь все открыть. Вот не знаю, что за дерево это. У меня на даче лежало в гараже. Вот 2 мешочка я привез. Смотрим, как оно будет гореть. Мелковато порублено, конечно. Ну, в самих мешках. Для камина лучше, конечно. Лучше что-нибудь покрупнее. Лучше гореть будет. Тут камин с таким не сильно хорошим КПД, как бы быстро остывают, пока его не протопишь хорошо, плитка, чтобы не нагрелась. Поэтому как-то так. Ну, вроде нормально разгорается. Древесина плотная, но это не сосна. Это какое-то лиственное. Я говорил, тянет пока сюда. То есть пока тяга не идет в трубу. Зимой обычно лучше, оно сразу фум. А летом бывает, да, проветривать приходится. Поэтому надо пропалить. Пойдем камин поджигать. Всегда раньше без баллона разжигали. Сейчас попроще это. Почему нет? Приоткрыл окошки. Пускай дым выйдет. И будем уже закрывать двери. Уже будем топить, чтобы было тепло. Ну, дым прям вот выходит. Посмотрим. Через трубу идет. О, ну что, дровишками укомплектовался. Думаю, на ночь хватит. В принципе, в доме уже +5. Десятки даже хватит. Одеялом накрыться нормально. Ни ветра, ни дождя не будет. Сейчас тут дверь уже в этой комнате будем закрывать. И пойдем готовить ужин. Через где-то полчасика уже стемнеет. Поэтому надо быть подготовленным. Итак, что сегодня будем готовить? Готовить будем мясо. Ну, это такое с прослойкой, как сало.
бекон назовем его. Для начала сковородку поставим, пускай греется. Делается это очень просто. Опля. Опля. Так. Подольем туда маслица. Пускай нагревается. И мясо порежем. Так, кортик. Что у нас тут? Вот все ровно. Пожарю уже так, чтобы и на завтра с утра было сразу. О, такими кусочками. Единственное, что лук не взял. Не было лука. Еще такое твердое, как раз хорошо его резать. Ух, и ароматика. О. Обжаривается. Как раз половину на завтра оставлю, на утро. И сегодня покушаем, поужинаем. Сейчас посолим. Ну и в принципе скоро будет готово. Так, мясо можно снимать. Сейчас мы переложим сюда. И на утро чуть-чуть оставим. Ну вот 5 кусочков на утро оставим. На веранду положим, оно не испортится. Пока огонь горит, сюда же 2 яичка выбьем. Опа. Ну что, вот у нас получилось, что я не знаю, подай это в любой ресторан вместо, я не знаю, любой еды. Кто покушает, скажет, это просто бомба. Что день был насыщенный. Всем приятного аппетита. Сейчас перекусим, еще пока не стемнело. Пойти прогуляться еще после ужина. Тут просто, чтобы вам показать, как это все со свежим хлебушком, огурчик, помидорчик, просто. Больше ничего не надо. Бомба. За вас, ребята. О, хорошо. Каминчик греет. Тепло уже стало. Я с собой взял еще ноутбук, так что потом, может, какой-нибудь фильм включу. Каминчик будет гореть, чайка еще заварю. А потом отдыхать. Ну, еще прогулка, как я говорил.
Приготовьте дома, не пожалеете. Фу. Хорошо как. Прохладно становится. Солнце за лес уже упало. Сейчас прогуляемся чуть-чуть по кругу, по лесу. И уже будем готовиться к ночи. Прогулялся. Да, надо посудку помыть. Чтобы все четко было. И такая сковородка, кажется, чугунная, все равно все пригорает. Так, закрыть ставни на ночь. Теплее будет, безопасней. Хотя был прецедент тут. Приехали, а тут и ставни открытые, и окно выбито. Охотники за чужим добром. Так похолодало уже. Неплохо. Еще луна. Ясно, будет мороз. Что у нас на градуснике? 9. Я думаю, градусов 14-15 натопим. Хотя дровишки быстро уходят. Ну, и ладно. О. А я уже те с кухни перенес. Тоже пускай здесь горят. Ну что, включил фильм. Особенности национальной рыбалки. Все к этому располагает. Тем более давно не смотрел. Заварил чайка. Подкинул дровишек в камин. Зажег свечи. Свет уже выключил. Такой фонарики. Буду смотреть. Перед сном еще выйдем на улицу. Пройдемся. Там луна классно светит. Так что за вас, ребята. Ну что, будем ложиться потиху. Опа. Опа. Ой, вышел на улицу. Там хорошо, конечно. Но уже морозец взялся. Здесь натопил плюс 15, как и говорил. Ну, комфортно будет. Одеяло теплое, если что еще есть. Пока во флиске лягу. А то, может, сниму, я думаю, жарко даже будет. Так что до утра. Доброй ночи. Каминчик догорает. А мы будем отдыхать. Доброе утро, ребята. 7:30. В 6 вставал еще. Выходил на улицу. Все в инее было. Ставни открыл. Ну, в доме 8. Прохладненько. Вылазить, конечно, не хочется. Уже минут 20, наверное, под одеялом. Но надо вставать, готовить завтрак. Сейчас немножко еще полежу. И буду готовить. Так. Приготовим на плитке.
Потому что дровишек уже нету. Реакции. Словил яичко. Ого. Сейчас по-быстренькому. Вообще на сковородочке, на плиточке быстренько разогрелось все. Буквально 5 минут и все готово. Так, вчерашнее мясо еще сразу кинем, погреем. Ну чё, надо позавтракать. Покушаю сразу со сковородки, что тарелки пачкать, мы всегда так делаем с утра. Яишко со шкварками, как говорится, хлебушек и чаек с печеньем. Ваше здоровье, ребята. Чаек горячий еще. Ау. Кусается сковородка. Сейчас перекушу. И пойдем по лесу пробежимся здесь, посмотрим. Может, что найдем интересное. Но потом прийти уже, прибраться, да и отправляться в обратный путь. Прогулялся по лесу, позавтракал, хорошо поспал, да и вообще отлично провел время. Поэтому всего вам хорошего, ребята. До скорых встреч!